Готовим пышные оладушки на кефире без яиц. Пышные они получаются. Здесь у меня 150 грамм муки. Сюда я добавляю пол чайной ложки соды, щепотку соли, 2 столовые ложки сахара и немножечко ванилина. Хорошо размешиваем. Добавляем 250 мл теплого кефира. Тесто должно получиться такое, как густая сметана. Оставляем постоять минут 10-20 и больше не размешиваем. Обжариваем на медленном огне до золотистого цвета.